Так, всем здравствуйте, добрый вечер. Мы наконец-таки решили снять рецепт, не мы, а я, точнее, рецепт вареников. По этому рецепту я буду делать вареники первый раз, наверное. Рецепт буду делать вареники на заморозку. Значит, так, здесь у нас 6 пол-литровых баночек муки, 1 литр воды, 6 столовых ложек подсолнечного масла, 2 яйца и 2 чайные ложки соли. Все, дальше буду все показывать. Да я, конечно, умею. Делаем такое вот углубление. 2 яйца. Масло. И соль. Итак, постепенно вливая в воду, начинаем замешивать. Я люблю вот так вот тесто замешивать, правда. Вот таким вот образом замешиваем тесто. Вот, смотрите, какое тесто у нас уже получается, такое хорошее. И много будет, я чувствую, вареников. Земля-то большая, На всю зиму хватит. Вот такое вот тесто у нас. Хороший? Да, хорошее. Так вот вымешиваем. Итак, значит, смотрите, вот такое тесто у нас получилось, такое эластичное. Сейчас мы его положим в целлофановый пакет, чтобы оно отдохнуло примерно минут 15-20. Тесто получилось очень хорошее. Вот, все, положила я тесто в пакет. Пусть оно полежит минут 15-20. Отдохнет, так сказать. Вот. Так, а пока я делала вареники, замешивала тесто, бабушка тем временем делает окрошечку, видите? Да. У меня пока тесто отдыхает, я пока мою посуду, короче, все при делах. Такая окрошечка, всем захотелось окрошечки вот такой. Домашние вареные яйца, огурчики, колбаса. Вот. У меня еще картошка сварилась. Вот, все готово, короче говоря. Тесто у нас полежало, теперь замешиваем. Очень хорошее тесто получилось. Сюда. Вот, отрезаем кусочек. Дальше это остальное тесто мы кладем в пакет. Какое вот эластичное, да, тесто? Да, кусок красивое. Внутри покажи. Угу, хорошенькое там такое. Это рецепт дала тетя Ира. Да. Анжелина тетя дала рецепт. Моя двоюродная сестра. Мы первый раз. Вы сказали, что мы первый раз делаем? По этому рецепту я сказала, что делаем Молодцы, первый раз. молодцы. У нас рецептами Городская область снабжает. И порки делаем в основном. Да. Рецепты оттуда. Там у нас такие все родственники.
доделаю. Знаю. 100 мова, да, так хотела сказать? Так, картошечка готова, да? Какое тесто красивое, а? Да я делаю. Ну, понятно. Поэтому... Кстати, Анжела, завтра нужно будет записать рецепт. Вот тогда же твое видео удалили. А сколько людей пишут, спрашивают рецепт? Дождь мая, то опять заблокировали. Да. Рецепт От всех хороший болезней. такой, чтобы не кашлять, да, не болеть. Хороший, правда. Так, давайте, бабушка. Что вы тут лепите? Еще Мы нет, скатали тесто. сейчас Делаем Анжелика она кружочек. вырезает. А чего вы те маленькие не берете? Ордмоды. Что? Да эти маленькие те ж может для пельменя это. Это тоже будут маленькие вареники. Да? Мгм. Ну пусть. Ну пойдет. Вы же рецепт напишите в видео в Ну, мы описании. объяснили, что добавляется, но даже рецепт не напишем по проблеме. Мгм. А также у нас готова окрошка. Хоть сейчас не по сезону, но лука жалко нету зеленого, зелень. Но оно и так очень вкусное она получилась. Тут колбаска и копченая, и такая, и варенка. И очень, очень вкусная окрошечка. Ну, спасибо. Ладно, что ты мне ставишь? Пятницу, оба, если не отравимся. Если не отравишь. Какое тесточко хорошенькое, прям вообще такое. Отличное. И варенички, видишь, какие будут так. Покажи. вкусные. Угу. Все Так, делаем под заказ. Если есть желающие, можем это. Ты разошлась. Кстати, желающие есть эти. Написала мне женщина с Москвы, которая у меня все время берет посуду. Киса, не могли бы, если заказать, тушенку сделать под заказ? Я тебе забыла сказать. Что не могли? Могли бы, я говорю, сделаем. Мы Так все же- можем, если захотим. Она говорит, что где-то подружка заказывала где-то в Чечне. Здесь в Чечне кто-то присылала. Но она говорит, у вас так все вкусно получается. Могли бы отправить. Я прям байдочки взяла, говорит, и себе. Я говорю, да сделаем, без проблем. Сделаем же, да, ма? Сделаем, а что нет. Мы же тогда делали на продажу. Помнишь, когда там мы тут жили еще? Да. Сделаем. Так что принимаем заказы на тушенку, которой еще нет. На будет, что нам? Нам только дай команду. Все, первый зависели, да? Ну, пока слажу все, да? Такое, вот, видите? Обязательно такого есть. Мне нравится Алия, еще Я буду море, я буду есть вкусный сок обычный. Масло в рецепте, да, есть? Масло есть, да, 2 яйца, 6 столовых ложек. Чего там было? Масло. Масло, 2 яйца, 2 чайные ложки соли. И... Есть пол-литровый баночек воды да, холодной. Хазрушем, видишь, такие желтенькие прям. Ну, яйца домашние. Да. Желток. Желтый был хороший. Еще А я летом поеду на море летом. И я летом. А это вот так, да. А мне я поеду так на море. Ладно, я скажу. Это вот так дать. А я поеду завтра. Нет, вообще. вот, пожалуйста. А это вот так дать. У тебя там морозилка работает, да? Ну да. Ну, уже можно отнести в ресторан. Итак, этот рецепт я уже снимаю 3-й раз, так как 2 раза видео я заносила, его сразу же удаляли, потому что нельзя было какое-то слово называть, короче, не буду его называть. Вот. Этот рецепт помогает от простуды очень хорошо, если у вас кашель, допустим, если простуда, он очень хорошо помогает.
и мне помог в свое время. Так, для этого рецепта нам понадобится имбирь, лимон, чеснок и в конце вот сода. Сейчас все буду показывать. Так, значит, имбирь нарезаем вот такими пластиночками. Немного надо буквально. 5-6. И это все в кастрюле. Лимон. И Софишке будем делать ингаляцию, чтобы она не кашляла, да? Тогда будет ей очень хорошо. Вот, не видите, я кашляю. Ты Завтра кашу уже даешь, сейчас смотрит, да? прошел кашель хорошенько уже, можно сказать. К Исхану поехали, в тот день и в Аргун заезжали, ходили туда-сюда с магазина в магазин, и опять прихватила она. Вот сегодня даже в садик не пошли, но завтра в садике елочка, завтра нужно пойти. Тарик. Да. Чеснок нарезаем вообще как можно мелко. Что, Софишка, сестричка будет тебя лечить, да? Всем привет! Всем привет. Угу. Ты идешь серьезно? Сейчас Анжела тебя вылечит, и ты не будешь болеть, да? И тебя болеет. Девочки, 2 раза мы заносили это видео, 2 раза удалялось из-за вот этого слова, из-за которого многие болеют, поэтому мы не будем об этом говорить. Просто мы показываем рецепт, как лечились мы, вся наша семья, и как вам, если у вас эта проблема есть, как вам сразу же станет легче. Да, буквально. Это же после сколько первого раз в день нужно В делать? день 2 раза хотя бы делать. Мне вот после первого раза прям значительно легче стало. Мы покажем на примере, как нужно делать эту ингаляцию. На Софии покажем обязательно. Испытание, да? Да, обязательно нужно делать все так, как показывается на видео. И заблокировали потом наше видео. А дело в том, что получилось как, я же кусочки снимала, и кое-какие из кусочков занесли вот это в Инстаграм, ну, типа реклама, да, о том, что должно выйти твое видео на твоем канале. И кусочек остался неполным, понимаешь? И люди теперь пишут, так а где продолжение, так а чё, как, чему, многим непонятно, поэтому я сделаю у себя на канале рекламу о том, что выйдет ролик. Уже с этим роликом ничего не будет, к сожалению. Мы уже надеемся, с этим роликом ничего не будет. Также у Анжелики будет, бабушка приехала, они тут с Анжеликой будут каждый день снимать какие-то видосики, что-то показывать, готовить. Но вчера этот рецепт вареники, да, мы готовили впервые. Кстати, мы не показали в вареном виде их, мы покажем еще. Очень хорошую роль сыграло то, что на домашнем яйце, прям тесто такое эластичное. 2 яйца. Да, было 2 яйца, тесто было красивое, эластичное. Да, вареники были вообще. У нас беда такая небольшая, вода не идет. Покажи, Вот, видите, Анжелка. сейчас мы это заливаем водой. Простой, холодной, да? Вот столько примерно, смотрите, вот столько. Угу. Не полно, то когда соду насыпете, будет оно такое бурлить. Да, да. Не нужно полно. Да, холодной воды наливаем. Бисмилля. Вот. И столько хватит. И И ставим на огонь. доводим до Да, когда кипения. не закипит. Крышкой не надо накрывать, Анжела? Надо накрывать. Да. Накрываете крышкой и все до кипения вот так оставляете. И когда закипает, Столовую ложку соды. да, вот закипела 1 столовая ложка соды. И сразу выключать, да? Да, сразу. Ну, сразу Не, как выключим, тогда соду. выключай, вода закипела, выключаете соду, потом так пш, и сразу же, да, этими парами дышать и прям накрыться чем-то прям, либо большим полотенцем, либо каким-то пледом, да, ну или да чем угодно, чтобы только вот это, все вот эти пары шли вам в рот, в нос, чтобы вы дышали, прям вдыхали прям вот так вот, знаете, и это очень-очень хорошо поможет. Вода закипела, садись, садись, присаживайся.
Все, вот закипела она. Вот, смотрим. 1 чайная ложка. Столовая, извиняюсь, да. Подожди, Савич, пока не дыши, погоди. Мам, Все, обойдется же? мама, что ты там не вот смотри. маленькая плаваешь? Насыпай. Постепенно. Угу, все, убираем. Софиш, садись. Только ровно, садись на стульчик, ровно. Нагни голову. Вот так вот, накрывайте. Нагинай пониже голову, ляг. Вот так. Садись хорошо ножками, Софиш, садись на стол. Уже пока убери полотенце, посади ее. И вот так вот дыши, правильно, волосы убираем. Руки убери. Глаза закрой. Закрывай глазки и дыши. Итак, бабхаяла. Носиком и ртом Ну, дыши. нужно, Анастасия не может, нужно вот так вот как можно ниже нагнуться. И как бы жарко не было, все равно Терпеть, дышать, да, дышать. да, терпеть. Вот, ничего сложного. А также, девочки, воспользуюсь случаем, еще раз порекламирую двери. Двери продаются у моей заловки, но я их рекламирую не потому, что даже прям это она моя заловка, прям то все. Двери действительно очень-очень богатые, красивые. Такое серебро шикарное на них, девочки, посмотрите. Поэтому, кто решил приобрести двери, покупайте, пожалуйста. Качество отличное, с серебром, очень красивые. Ручки вот такие вот красивые. Девочки, это мои узеловки. Они продают, у них магазин в село Шелковское в Чеченской Республике. Вы сможете заказать, поехать посмотреть. Там и размеры разные, возможно, расцветки вам понравятся, чуть-чуть другие, вот именно вот эти вот разные вырезы и все такое. У нее правда. А я вот так могу дышать. Дыши, дыши, дыши. А это полотенце не надо, потому что у меня все мокло. Ага, дыши, дыши. Ага, о, видишь, пары идут хорошо. О. Это очень хороший рецепт, очень, просто супер. Мама, а что это там? Дыши, ты дыши, разговаривать не надо, нужно дышать. Еще ближе нагинай голову, еще. Ай. Чтоб носик прям шло в ротик, да, пары вот эти шли. Ой, молодец какая. Ой, какая Софишка молодец. А если бы она еще полотенцем накрывалась, было бы еще лучше. Ну ладно. А полотенце мне не надо, потому Вон что у меня даже щечки. волосы будут на все мокло и будет все классно. Дыши, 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 дыши. Вот пары идут, это очень-очень, девочки, полезно, очень. Умница, умница. Ой, умница. Все, Софичка не будет кашлять. Я, папа. Дыши,